Космический привет! Уже в 2024 году должен выйти 4-й сезон Вакфу, в котором, судя по трейлеру, нам покажут богиню Элеотроп, Нору, Эфрима, Килби и, даже не верится, Арганакса. Конечно, не стоит торопиться с выводами, но вся известная на данный момент информация наталкивает на мысли, что значительной составляющей 4-го сезона будет лор Элеотропов, о котором я и хотела бы поговорить. В большинстве своем я решила сделать это видео в связи с выходом эпизода про Арапо, разбор которого есть на моем канале, а именно появлением в нем Чиби. Это кто такой? Чиби, брат-дракон Гругала Раграна. Я думал, что он мертв. А теперь отмотаем время на несколько тысячелетий назад. На планете, которую сейчас мы знаем как Мир 12, поселились элеотропы. Чиби сделал Юга королем, а в игре Острова Вакфу перед нападением мехазмов Нора находит его скелет. В манге Вакфу мы видим руки Чиби при передаче полномочий короля Юга. Можно предположить, что он был довольно преклонного возраста, и смерть от старости вполне возможна. Но что, если это были не настоящие останки Чиби? Он настоящий? Мне интересно, как на самом деле умер пророк? Разве элеотропы не должны быть бессмертными? Я думаю, он нашел способ выжить через свои стихи. Игра почти прямым текстом говорит, что со скелетом Чиби что-то не так. К сожалению, мы не знаем, как именно умирают элеотропы. Вернее, что их душа оставляет после себя, перемещаясь в Дофус. Но все это вызывает вопрос. А не заставил ли Чиби всех поверить в свою смерть? Взрыв, унесший с собой жизни Арганакса и всех остальных живых существ, удалось избежать Фаэрису и Гругалу. Ну и еще Бальтазару, который остался с детьми в Эмрубе, но о нем мы поговорим чуть позже. Что если Чиби не умирал и покинул планету с Гругала-Раграном? Исследуя этой теории, Гругал и Чиби в Ове Арапо являются тем самым перерождением, пережившим взрыв. Но как тогда объяснить их молодость в Ове? Ведь в игре мы встречаем Гругала Раграна, который явно уже не в рассвете сил. Нора передает ему Элеокуб и Дофус, Юга и Адамая. Стоп. Разве Дофус, Юга и Адамая выглядит не так? Это же изумрудный Дофус дракона Аэрофала. Поясню, есть дофусы элеотропов, которые отложил Великий Дракон, а есть дофусы, созданные детьми драконов Азамодоса для поддержания гармонии в мире. Это совершенно разные драконьи яйца. Почему дофусы элеотропов выглядят как изначальные дофусы? И нет, это не разовая ошибка. В игре, о которой мы поговорим чуть позже, между элеотропами распределены эти же дофусы. И то же самое творится в манге Вакфу. А если сопоставить эти дофусы, то методом исключения мы можем выяснить, что это дофус Чиби и Гругала. Значит, это все-таки Чиби? И он действительно умер? В принципе, все сходится. Гругала Рагран выжил, поэтому ребенок в яйце один. Если судить по шапке, это тоже похоже на Чиби. Давайте даже опустим комментарии о ее наличии, ведь очевидно рождаются элеотропы без шапок. Если Чиби действительно умер, то Гругала Рагран должен был присоединиться к нему и переродиться. Ну, или найти способ омолодиться и вернуть брата, что в теории возможно при помощи Элеокуба. А если они перерождались, то кто их растил, кто учил их магии и откуда они знают о своих братьях, если к ним память не возвращается, как Килби и Шинаноме? Если предположить, что в манге допущена ошибка, что для нее в принципе не ново, и Чиби все-таки имитировал свою смерть, иначе к чему все эти намеки, то вопросов и в этом случае не убавляется. Опять-таки, почему они спустя столько лет так молодо выглядят? Может быть, причиной их молодости является Элеокуб? Ведь, как мы помним, Ноксу и Арапо он помог продлить жизнь. Нокс даже прожил больше 200 лет. 231 год, если быть точной. Буду надеяться, что вы не сильно запутались, и ясно хотя бы одно – Анкама точно что-то намудрила. Поэтому можем рассмотреть еще один вариант развития событий. Это просто мощный факап от создателей, либо с дизайном персонажей, либо с историей в целом. И, кстати, не единственный.
В манге Вакфу говорится, что богиня перестала поддерживать контакт со своими детьми после изгнания, когда, как в игре, мы наблюдаем обратное. И мы же все помним, как выглядят элеотропы без шапки. Тогда что это за рога у скелета Чиби? А еще игра сообщает нам о любви между Чиби и Миной, братом и сестрой, что просто не укладывается в голове. И острова Вакфу при всем этом является каноном, хотя бы наполовину, но является. Это важно уточнить, потому что у Анкамы есть произведение, посвященное лору элеотропов, которое каноном по определенным причинам больше не является совсем. Игра Вакфу Лес Гардианс. Когда мехазмы напали на элеотропов, было решено отправить Бальтазара вместе с детьми в безопасное место, другое измерение – Эмруб, где и разворачивается сюжет игры. Еще раз напомню, что этот сюжет больше не является частью официальной хронологии, придуманной Анкамой, и его можно рассматривать лишь как утерянную самостоятельную историю. Но если есть желание с ней ознакомиться, можно посмотреть фанатский фильм. Да, французы постарались сохранить эту частичку вселенной. Я буду основываться на этом фильме, хотя, очевидно, в нем могли быть воплощены некоторые фанатские фантазии, отличные от оригинала. Но, думаю, это не критично, учитывая, что это единственный источник, который позволяет детально ознакомиться с сюжетом игры, не имеющий больше никакого значения для лора элеотропов. Все происходит в Эмрубе, убежище детей элеотропов. Нас знакомят с центральными персонажами, и их достаточно много, поэтому буду называть их по мере значимости, и самым значимым из них для нас будет Нейл. Он ведет себя как лидер, решает мелкие конфликты между остальными элеотропами и бегает на свидание к своей возлюбленной, Луне. Поздней ночью Нейл встречается с Лу, элеотропом, нашедшим неизведанный до этого храм. А на следующий день ребята сообщают остальным, что по непонятным причинам все они забыли свою историю и должны покинуть Эмруб, ведь это не их настоящий дом, и помимо него есть другие миры, вопреки тому, что говорил Бальтазар, дракон, оберегающий их. Элеотропы отказывались верить Нейлу, и тот решил поговорить о находке с Бальтазаром, но он отрицал существование других миров, что вызвало у Нейла еще большее желание докопаться до правды. Но по-прежнему все питали сомнения по поводу его слов. А Баа, советник Бальтазара, объявил Нейла безумцем, ведь он обвиняет во лжи их отца, так они называют Бальтазара. Не получив поддержки, Нейл уходит, раздумывая над тем, как доказать свою правоту. Он не мог просто показать остальным тот храм, потому что он находится на территории, куда никто не осмелится сунуться из-за запрета их отца. Внезапно перед ним открылся пространственно-временной разлом, вызванный манипуляциями Нокса со временем. Нейл прыгнул в него, полной решимости докопаться до истины. Он оказался в мире 12, в эпоху Дофуса, на территории королевства Фригост. Граф Харибург, правитель Фригоста, заметил прибытие элеотропа и удивился его интересу к этому миру. Пока Фригост чахнет в вечном холоде, всем все равно на его судьбу. Нейл предлагает использовать знания элеотропов, чтобы спасти королевство. Взамен граф предложил бы им пристанище у себя, но у Харибурга были свои планы на Нейла. Он решил использовать его Вакфу, чтобы спасти Фригост. Но Бальтазар нашел способ вернуть Нейла в Эмруб. Однако элеотроп был зол на то, что его отец вновь лишает его свободы и не дает познать ее остальным. Поэтому между братьями завязывается драка. Нейл пошел против своих братьев и сестер. За это элеотропы принимают решение запереть его и забыть его имя. Но Луна помогает Нейлу сбежать, чтобы тот сдержал свое слово и освободил свой народ. Он направился прямиком к Бальтазару, обвинив во всем дракона, и снова разворачивается драка. В конце Нейл использует все свои силы, что приводит к уничтожению Эмруба.
что полностью противоречит сериальным канонам. Почему же игра перестала быть частью канона? Из-за дизайна главного персонажа. Весь связанный с ним контент теперь считается неканоничным из-за юридических проблем, связанных с Анкамой и художником, создавшим персонажа. А если персонаж не существует, вся игра становится недействительной. И если Нейл где-то и упоминается, то только как Н. Его имя позабыто его братьями и сестрами, а судьба вычеркнута из истории. Но на этом фейлы в лоре элеотропов не кончаются. Когда Юга навещает Эмруб и разговаривает с Бальтазаром в конце второго сезона Вакфу, последний упоминает, что он и дети наблюдали за ним в течение многих лет, ожидая, когда он найдет их. Как и общий вид Эмруба в мультфильме, это противоречит утверждению Les Guardians о том, что элеотропы не имеют связи с другими измерениями, и их учили, что на самом деле за пределами Эмруба ничего нет. Также манга Вакфу сообщает, что внутри Эмруба время течет иначе, чем в мире 12, и используют это как оправдание того, что в мире 12 прошел год, в то время как братство Тофу провело в Эмрубе всего несколько часов. Это, однако, не согласуется с финалом второго сезона, в котором Юга также проводит некоторое время в Эмрубе, не испытывая никаких временных задержек по возвращении в мир 12. Кстати, может быть, в четвертом сезоне мы даже встретим самого Бальтазара и его брата Глипа, ведь в манге можно узнать, что он сейчас также находится в Эмрубе вместе с Бальтазаром и детьми. Лор элеотропов еще не полностью нами изучен. Остается много вопросов, и будем надеяться, что четвертый сезон прояснит некоторые моменты, а не внесет еще больше путаницы или не скажет ничего. Я, как всегда, буду ждать ваше мнение в комментариях. Меня зовут Мэй. Всем удачи!